13 апреля, полуфинал. Что, где, когда. Начинается. Бланки ответов. То есть сейчас мы просто сыграем небольшой медиа-азбуку. Пока наши новоявленные ласточки раздают вам бланки для ответов, объясняют, что такое. Мы будем с вами разминаться на медиа-азбуке, которая называется «Поехали». Вчера у нас был день космонавтики, с чем мы всех вас поздравляем. И развиваем ваше зрение. Поднимите, пожалуйста, руки капитана тех команд. Не надо запускать раньше времени, спасибо большое. Можно я его обратно куда-нибудь вернуть? На экран, поехали. Так, стоп, тогда, если непонятно, что писать. У вас бланк для ответов розданы. У вас там есть две колонки. Алфавит непосредственно. И пишите рядом с буквой А автобус. Дальше буква Б. Вы думаете, это баян. И пишите баян, тоже вид транспорта, всем известно. И дальше по аналогии. Все понятно? Разминка не в зачет, а чтобы проснулся. Вот. Еще раз паузу нажмите, пожалуйста. Вы что, ты раздали, что ли? А все равно не в зачет, это просто, вы если играть хотите, то можете не вставать, просто не вставать. Что вы кто делаете? Когда первый полуфинал прошел ровно неделю назад, по его итогам 8 команд отобрались, да, в финал у нас 8. Соответственно, сегодня к ним, к этим 8 добавится еще 6 команд. Почему 6, а не 7, а не 8? Логика простая. Ровно половина от команд, играющих в зачет. Неделю назад таких команд было 16, соответственно, 8 получили пропуск в финал. Сегодня у нас 12 команд, играющих в зачет. Соответственно, 6 из них пройдут завтра. Завтра у нас в 13 часов начала, просьба не опаздывать, потому что с 13 где-то до 15:40 у нас есть возможность здесь находиться. Награждение и прочие игры пройдут потом в малом зале в этом же помещении. Мы вам все покажем, все расскажем. Командировки, кто отметил, соответственно, я тоже сказал. Также наши хозяева, Дом развития культуры и искусства, сообщают, что будет уже к первому перерыву открыт буфет. Соответственно, там вы можете приобрести все, что они вам предлагают. Ну что, давайте поприветствуем команды, которые сегодня играют. Я понимаю, что мы их зачитывали, но это все было так в торопях и не очень официально. Ага. Итак, каждой команде соответствует номер. Напоминаю, что ответки вам выданы. Вы должны писать на тех ответках, которые вам выданы. Там уже есть номера. Все, что вам нужно, только вам остается ответ туда занести. Начинаем с первой команды. Команда «Серое вещество». Машем руками, вас все приветствуют. Команда блестяще сыграла на отборе в Сыктывкарском районе. Команда «Эндорфины». УСИН. Покажитесь, где вы. Прекрасно. Команда ИТЦ. Ухта. Здравствуйте. Команда «Инверсия Йо», Усинск. Я прошу прощения. Высокий уровень, Ухта. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Команда «Смешленые», опять же из Усинска. Вот они там, приветствуйте. Команда «Ум за разум», Зеленец. Где вы, ум за разум? Я-то вас знаю, вас не все в зале знают. Машите рукой. Вот они. Команда «Теодолит», Усинск. Вот они, с красивым таким золотым тиснением на майках. Команда «Красавицы и чудовища», Усинск. Вот они. Команда «Medical Club», Выльгар. Да, вижу. Команда «Бодрые сосиски», Короткий-Рост. Команда «Ценные кадры», Ухта. Вот они.
сегодня играют команды, люди, в составе которых частично уже пробились в финал, но, видимо, не насытились игрищем. В темную. У нас получилось 24 балла. Столько же набрали еще две команды, которые являются победителями. Это команда Теодолит и команда Высокий уровень. 24. Все, дорогие друзья, всей команды. Капитан. Друзья мои, еще вот прямо передо мной не обелечены. Дочка, что ли, приехала? А? Дочка приехала? Кому махаешь? Знакомые мои пришли за меня поболеть. Где и тут знакомые. Переворачиваем. Уважаемые знатоки, перед вами четверостишие, которое читается, как вы видите, в двух направлениях. У вас найдется монетка? Подкинув ее, вы с вероятностью 1/2 узнаете, как называется такой вид стихотворений. Время. Реверс. Да. То есть оно и так читается. Вопрос номер 12. Уважаемые знатоки, перед вами картина, изображающая конец зимнего дня. Длинные тени, значит, солнце садится. Следующий слайд. А вот другая картина, совсем наоборот, говорящая о разгаре знойного летнего дня. Уважаемые знатоки, вряд ли вам знакомы картины нашего мини-вернисажа. Напишите название третьей картины, состоящей из двух слов, начинающихся на одну и ту же букву. Время. Нет, весенняя Венеция. Почему? Подождите, первое, смотри, первое что, конец зимы. Лето. Конец зимы вечер. А смотри, зима, лето была, весна тоже была, может осень. Скажу. Первая картина — вечер. А вот другая картина, совсем наоборот, говорящая о закате знойного летнего дня. Вот зимний вечер, летний зной, а вот Венеция весной. Правильный ответ — Венеция весной. И мы объявляем перерыв, во время которого вы слушаете вернисаж. 5 минут, ребят, ну максимум 7. Как звучало, их или его? Первое из них. Команды, которые не согласны с незачетом, могут написать апелляцию, которая будет принята и рассмотрена. Главное, на бумажке напишите: уважаемый жюри, просим принять наш ответ потому-то и потому-то, потому что мы считаем, что он удовлетворяет критериям зачета. Апелляции будут рассмотрены. У нас сегодня 4, даже 5 человек в апелляционной жюри. Не переворачиваем. Заодно, ласточки, смотрите, используйте гаджеты нашей команды. Поднятая камера — это... Нет? Есть раздатка у вас? Есть. Кто поднятый? Переворачиваем. Уважаемые знатоки, в этом милом стишке Алексея Плещеева целых 2 ошибки. Во-первых, ласточка чужих песен не перенимает. Внимание, вопрос: а в чем состоит вторая ошибка? Время. Вы будете защищать.
Ну, в общем, команды после этого тура тоже могут подойти и уточнить, сочли ли им ответ. Мне кажется, он достаточно очевиден. Вторая ошибка в том, что зерен, конечно, ласточка не ест. Она питается исключительно насекомыми. Ну, я думаю, по смыслу, да, если кто написал, что ласточка питается насекомыми и так далее, и так далее. Вопрос номер 17. Потом уточните. А команда номер 14 у вас кто? 14 команда. Вы что написали? Они все правильно. А, Но вы все равно мне зачет, поэтому все нормально. Ответ номер 17. Господи, ответ. Ни разу мы подчеркивали. Ни разу. Форма 8-8. Ты видишь здесь 8-8, видишь 10. Все. Все. Что вы на меня кричите? Я же не против, понимаешь? Нет, это просто команда показала волю пробития ответа. Форма вопроса, что хочет автор, то он хочет получить. Да, можно подойти Теодолиту посмотреть. У нас 5 правильных ответов. У нас вопросы по... Подожди, давай мы со мной разберемся по ходу. Так, опять 12 вопрос. Плюс 16, 18, 19, 24, 17 мгновений весны. 18 мгновений весны написали? 17 мгновений австралийской весны. Форма вопроса какая? 4 слова мы должны были написать. Форма вопроса. 17 мгновений австралийской весны. Форма вопроса назовите фильм. Знаете фильм? Назовите. Вы сказали слово, фразу из 4 букв написать. Прочитайте вопрос. Назовите этот фильм. Фильм называется 17 мгновений. Да ну? Если вы найдете Надо, да ты, Паша, а что дальше? Вопросов не будет. Скажи. Нет, это статья называлась из 4. Что там по баллам? Руки. Никто не поднимает, значит, не все у нас оберечены. Внимание, вопрос. Переворачиваем. Перед вами оно. А с какой стороны смотреть? Начиная с 1917 года оно стало фактически кладбищем в центре Санкт-Петербурга. Назовите его 2 словами. Время. Ну да, что Марс. Да, похоже. Все тут. Полярный шар. Какой вопрос? 30. Давайте, я вас поздно. Очко переходит в зрительский зал. О! Павел Александрович, мне кажется, это было позже. Без ответа. Ну хорошо, я понял. Друзья мои, в центре Санкт-Петербурга захоронены видные революционеры. Там Володарский, в частности, похоронен. Совсем недалеко, кстати, от Зимнего дворца. Раздатка вам в помощь, она, конечно, не цветная. Правильный ответ – Марсово поле. Марсово поле, это, ну, тут Марс, понятно, изображен, а Марсово поле там, где похоронен. Ладно. Утешительный турнир. Утешительный турнир, мы все объясним вам, опять же, завтра, в чем его суть, в чем его прелесть. Завтра у нас играют команды «Маразм», «Женская логика», «Трио», «Клевер», «Просто гений», «ЛНД», «Инсайд» и «Критика». А что вы например? Если что, 22 балла. Занявший второе место с 21 баллом, которое называется «Инверсия». Усинцев молодец. Завтра диплом. 19 баллов и третье место команда
Смешно. Ровно столько же, 19 баллов. И 4-ю путевку у нас завоюет финал команда ИТЦ. Где вы? Вот вы, молодцы. Раз, два, три, 4. 5-е место заняла команда «Высокий уровень». Где вы покажите? Вот же вы, господи, вы же передо мной не снали. Вы очень это правда. Завтра увидимся. Командировка на один день? Осталась одна путевка. Финал. Высокого уровня. Точно не перестрел? Нету. Что, тебя долет не вышло, что ли? Господи, чуть-чуть не хватило 3 командам. А? Буквально 2 балла. 4. Высокий уровень был. 2 раза? Ценные кадры получили, это правда. Где вы? Ценные кадры. Всем спасибо. Завтра в 13 часов. Заявляет, что напиток точно отравлен. Какие 3 слова мы заменили словом «точно»? Прежде чем объявить правильный ответ, небольшая ремарка. В течение 2 минут после завершения тура просим не беспокоить жюри. Результаты будут выведены на экран. Соответственно, как только вы увидите результаты, тогда можно приходить с вопросами, апелляциями и всем остальным. Это занимает некоторое время. Правильный ответ – купить гаванских сигар, либо купить как кубинских сигар. Первый тур окончен, перерыв 5 минут. А подходить к жюри уже можно. Относительно апелляций. Все апелляции принимаются в письменном виде. По всем вопросам мы будем связываться с автором пакета Иваном Суманеевым. Иван написал достаточно широкие критерии зачета к каждому вопросу. Соответственно, если вы не попали в критерий зачета, ни о каком засчитывании вопроса речь не ведется. Спасибо. Внимание, мы начинаем второй тур. Тринадцатый вопрос. Вагнера «Золото Рейна» фигурирует кольцо, созданное злобным гномом. Чтобы придать звучанию больше реалистичности, Вагнер ввел в состав оркестра 18 харибд. Да, понятно. Обидно, да. Не, мы пока что берем все, ну почти все берем, то, что должны брать. Они по вчерашним вопросам отрабатывают. Нормально? Они же не брали. Они же что-то я просто объясню, почему штрафбат это офицер. Что я могу сказать? Насмехаясь над всеобщей озабоченностью защиты от микробов, Карлин говорит, что даже при приведении в исполнении смертного приговора в американских тюрьмах место смертельной инъекции обрабатывают спиртом, чтобы человек не заразился.
Стикеры там напоминают. Там ты слышишь? Они же не напоминают так, что вы напоминают. С другой стороны, Он визуально, может, он например, как метроном так. тебя страсти. Так, метроном ты тоже отчитываешь? Не успели, буквально последний. Тут ничего, при всей любви. Я понимаю, что вы... Ну, надо зачеркнуть. Зачеркнули бы, да, а не зачеркнуть два ответа на одной бланке, это все. Это даже если там правильно есть. Мы написали теорию шестерок. Это зачеркнуть. Блин, еще чуть-чуть. Хотя бы за третий подрался. Зачеркнули. Четыре, три, 2, 1. Правильный ответ – Крюгер. Имеется в виду Фредди Крюгер, который своих жертв преследовал главным образом во сне. А Уэс Крейвен, режиссер фильма, Брейн были исключены. Да ни за что по нашему решению, вот мы написали этот турнир. Команда Мотылек, команда Брейн. Так что... Второй момент это то, что перестрелки сегодня не будет, радуйтесь. Это значит, мы их обошли. По-любому. Они не могли 7 ответить. Никак. Пока мы пишем диплом, например, по медиа-турнир, который состоится в 4 часа примерно. Ну, давайте так, точное время. озвучивать вам? Да. Конечно. Итак, просим капитанов команд подходить названных за дипломами за участие. Итак, не первое место с результатом 8 баллов заняла команда ЛНД. Капитана просим подойти. Вот. Спасибо за музыку. Молодцы. Ладно. Можно потихоньше. Спасибо. Не последнее место разделили сразу две команды с результатом 9 баллов. Это команда «Смешленые». И команда «Критика». Десятое место заняла команда «Высокий уровень» с результатом 10 баллов. Восьмое и девятое место разделили две команды. Это команда «Трио». И команда «Ценные кадры». Результат у обеих команд 11 баллов. Пятое и седьмое места. Пятое, шестое и седьмое места разделили три команды с результатом в 13 баллов. Это команда «Инсайд». Команда «Просто гений». И команда ИТЦ. Четвертое место с результатом 15 баллов заняла команда «Марат».
3 триггера, 2 усинские команды, 1 сыктывкарская. Дипломом за участие, дипломом за 3-е место и 6 бронзовыми медальками и маленькой совой. За 3-е место с результатом 17 баллов награждается команда Инверсия Ю. У вас 2 человека позже подошли, так было все. Саня, а ты-то куда? Зай, медаль-то что? Откуда я знаю, где моя медаль? Медаль-то что мы игроку дайте? Там была непонятная какая. Ну и, наконец, дипломом за участие, дипломом за 1-е место, 6 золотыми медальками и самой большой совой с результатом 22 балла награждается команда «Женская аллея». Дамы и господа, новый 4-й по счету чемпион Республики Коми по спортивной версии штангинга. Команда «Женская логика», город Сыктывкар. Друзья, еще раз напоминаю, в 4 часа здесь же в метро состоится медиатурнир. Приходите, участвуйте. В малом зале. Спасибо всем.